Знаешь, с годами еще больней. Это история моей большой семьи, из рода Царгуш. Мои прадедушка и прабабушка, Шериф Царгуш и Нукта Авицба, родили 5 сыновей и одну дочь. И когда началась война Великая Отечественная, они были уже все достаточно взрослого возраста для призыва, но, с другой стороны, они были, оказывается, очень молодыми еще людьми. Некоторые из них уже имели семьи, даже детей, а некоторые были еще очень молоды и даже не были женатыми. Но призвали всех 5. Для меня всегда вот это была такая, не знаю, эмоциональная история. Вот как у матери в один день всех сыновей забрали на фронт, всех 5. Звали их, соответственно, по возрасту. Шахан, следом шел мой дед Ахмед, затем Наиб, затем Мычгуа, и самый младший был Заабет. Вот старшие братья уже были женаты, у них были дети, но те, которые родились до войны. И, соответственно, это уже было тяжелым испытанием, потому что в доме остались не только их мама и отец, но и молодые жены с совсем еще маленькими детьми. То есть это было само по себе тяжелое испытание, но меня больше всего всегда поражала в этой истории стойкость вот этой маленькой женщины, которая вообще имя которой в нашей семье всегда, и в невестке старшей, и невестки младшей, и внуки, все вспоминали с какой-то невероятной теплотой. Речь идет именно вот об этой Нукте Авицба. Она была настолько теплой, вместе с тем мудрой женщиной, что вот эту огромную семью, в которой было 5 невесток, и все они жили в одном доме. Они говорят, никогда между нами не было никаких ссор, никаких недопониманий. Она сделала все, чтобы мы жили одной большой семьей. И все дети в семье были общие. И вот на долю этой женщины выпало такое суровое испытание всех детей своих отправить на фронт. Но самая удивительная история, и в чем, по-моему, ее уникальность, в том, что она была не только мудрой и теплой женщиной, она была невероятно счастливой женщиной. Все 5 ее сыновей вернулись домой. Это просто удивительная история, потому что многие из них, как в той песне в нашей молодости, помните, пропахали всю Европу полземли, кто-то дошел до Будапешта, кто-то встретил победу в Берлине, кто-то был очень тяжело ранен и вернулся домой, потому что не мог уже сражаться. То есть это каждая история по-своему уникальна была. История каждого из них, она была удивительной. К сожалению, все подробности их фронтовой жизни до нас не дошли по той простой причине, что они не очень любили об этом говорить. Вот когда уже наша война шла, 92-93 годов, я поняла, почему. Потому что мой дед вот так в сердцах, когда слышал вот эту канонаду, тяжелая артиллерия, когда стреляла, он говорил, ты чезныка брисат сала голод хасыгазма. То есть я понимала, что это для них такая боль, о которой они особенно распространяться не хотят. Были какие-то очень тяжелые, страшные, можно сказать, годы в их жизни. В этой войне воевали его внук и его сын, хотя моему отцу ко времени начала войны было уже под 60. Я помню, как мой дед их все время ждал опять с фронта. Вот даже страшно это слово говорить, опять их ждал с фронта, а мы во время войны там находились, у деда, в Ачандарах. И я помню, как он это тяжело переживал, и как он вздрагивал при каждом взрыве, который был слышен в Ачандарах с фронта. Он сам был минометчик, и вот этот звук, он говорит, я не думал, что я его еще когда-то услышу. Но он был с чувством юмора, и он всегда, я помню хорошо такую фразу, вообще мой дед очень хорошо шил. Он был не был портным, но его мама, которая, видимо, имея 5 сыновей, понимала, что хотя бы один должен ей помогать по дому, она его всему научила, в смысле то, что может сделать дочка. Шить, готовить. И он говорит, абрис зымдоростки адзахища. Возможно, я бы даже не выжил. Но потому что, видимо, в горниле войны за день погибало столько людей,
что когда в те редкие моменты, когда его оставляли в тылу подшить шинели солдат, им же не только воевать надо было, кому-то надо было их кормить, кому-то надо было их обшивать. Вот мое ремесло мне периодически спасало жизнь. Хотя, конечно же, когда были очень тяжелые сражения, там уже не смотрели, кто кошеварит, а кто шьет. Всех призывали на передовую, и все воевали до последнего. Я помню, один тоже такой фрагмент был. Ну, вы наверняка знаете знаменитого Василия Цергуш, который выступал со своим знаменитым госансамблем по всему миру, и однажды он приехал с гастролей из Берлина. И вот в Ачандарах там его встречали, разговаривали, и он где-то так обмолвился фразой типа «Берлин ханылгаз», и тут один из братьев «Берлин ухазмага», так он спросил его запросто, а он ему говорит «А ей умыши зуби», «Среди Берлин сыган», он сказал. И я так, в смысле, наив, как ты мог быть в Берлине? Но я-то знаю, что это ачандарский житель, где он, где Берлин, я никак понять не. Ну, я была маленькая тогда, я так «Наиб, Берлин ушпагас». Он говорит, и Башран, Берлин хакамзион. И он так запросто это сказал, ну, типа как будто бы это была какая-то обыденность. То есть они даже, мне кажется, особо не придавали значения тому подвигу, который они вообще совершили, и какой путь они вообще прошли от Ачандары до Берлина. Это вообще всегда меня это удивляло, вот как запросто они об этом говорили. А вы знаете, они были очень разные. И внешне, кстати сказать, вот бывает же в семье, когда как вот эта порода передается, прям ярко выражен, они все были очень разные. Но что-то вот все равно между ними вот прослеживалась какая-то связь. Они все были очень сдержанные в эмоциях. Ну, то есть, в принципе, это как бы национальная черта, наверное, характера. Но при этом они были очень общительными. То есть вот с нами, с детьми, вот не было такой дистанции, когда мы не могли бы, разговаривая с ними на «ты», а между нами все-таки большая разница, это ведь дедушкины братья. Я могла вот запросто их что-то спросить, они запросто с охотой это рассказывали. И вот один из них, самый младший, вот именно с ним связана, на мой взгляд, самая удивительная история, связанная с войной. Именно о ней я сегодня больше всего хотела рассказать, потому что о ней меньше известно, чем, кстати, история братьев Цергуш, потому что, ну, эта история, вот в силу того, что их было 5, они все воевали, и все вернулись живыми, она не раз освещалась, кстати сказать, в прессе, в печати, даже где-то на интернет-просторах о ней рассказывалось. Но там есть одна история, которая меня даже впечатлила больше, потому что для нас война – это ж про что? Это про кошмар, про ужас, ну и про подвиг, скажем. Ну, как бы вот про потери невосполнимые. Тем более для абхазов в войну история любви – это как-то вот не очень типичная история. А вот с одним из них эта история случилась. Так это не просто история, как мимолетный роман, там, которых наверняка этих полевых романов там было очень много в истории войны, да? Но это была история с продолжением, которая имела продолжение, и она была именно этим для меня удивительна. В нашей вот этой большой семье, о которой я говорю, где было, соответственно, 5 братьев, еще сестра, и у каждого из них были свои дети, а у детей были свои дети, и мы все очень тесно общались, была одна женщина, которую звали Татьяна. Вообще я понимала, что она не абхазка, но я об этом узнала чуть позже. И я узнала историю о том, что вот эта Татьяна, одна из цергушевских невесток, жена Заабета, самого младшего, на самом деле была Марией Прокофьевой. Во-первых, меня так удивила эта фамилия Прокофьева, старинная, дворянская, русская фамилия, и как она попала в Ачандару. И оказалось, что они встретились на фронте. Он был командиром конной роты, а она была лейтенантом медицинской службы. Но они, по-видимому, были очень молоды, потому что это самый младший из братьев. И уже вот эту историю так бережно хранят ее дети, невестка и внуки. И вот они мне уже в подробностях рассказали, как во время войны, во время боя, вернее, одного из тяжелых боев, он был жестоко ранен вот, Заабет. Его ранения были настолько серьезные, что его даже не эвакуировали с поля боя. То есть раненых увозили, а его не увезли. И связано это было с тем, что узгитепсоид,
и цыпнеса дзиёб янхо. А вот эта молодая девочка, сестра, она не смогла вот так бросить его на поле, она оттащила его в безопасное место, погрузила в телегу, накрыла шинелью и эвакуировала его с места боевых сражений. По-видимому, она испытывала к нему такую жалость, что она не бросила его и в последующие дни. Вот пока они находились там вместе, она его обхаживала, ухаживала, и практически она его вернула к жизни. То есть она не просто проявила там чудеса милосердия, она, видимо, была еще и хорошей медсестрой, которая смогла вернуть к жизни тяжело раненого человека, практически мертвого. Они затем вместе прошли всю войну, и он ее привез в Ачандару. Когда он ее привез в Ачандару, реакция была неоднозначная. И у членов семьи, и у родственников кто-то говорил «Цитахы брамшина трофейн дайгама аурасхаб дбайга». А вот та самая Нукта опять очень жестко пресекла эти разговоры и сказала: «Для меня это самый дорогой человек, она мне вернула моего сына». И она, эту Татьяну, она, кстати, почему Татьяна? Я вот долго не могла понять, как это она, Мария Прокофьева, стала в Ачандарах Татьяной. Я-то знаю, что абхазским невесткам дают имена уже другие в новых семьях. Вот, видимо, ее настолько воспринимали как свою, как часть своей семьи, что ей, как положено истинной абхазке, дали новое имя в замужестве, ее назвали Татьяной. И я вот ее знаю с детства. Ну, то есть она неотъемлемая часть вот моего детства, это Татьяна. И я всегда думала, что она и есть Татьяна. Пока вот совсем недавно не узнала, что она Мария Прокофьева из Симферополя. И вот так чудесным образом эта женщина стала частью нашей семьи, и причем очень ценной ее частью. Она воспитывала вместе с другими наших вот родителей, то есть это была одна большая семья, где не было уроту, соросту, все дети были общие, все внуки были общие, все жили в любви, согласии. Пока они были живы, вот это тепло между ними я все время чувствовала. Знаешь, с годами еще больней.